Всем доброе утро. Хочу вам вот такие слова сказать. Не знаю, кто как поймет, а слова такие. Ветер жизни иногда свиреп. Жизнь, она, однако, хороша. И не страшно, когда черный хлеб. Страшно, когда черная душа. Вот как-то так. К сожалению, это так и есть. У кого-то, даже не у кого-то, много чего совпадает именно в этих словах. Спасибо огромное. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки.